Принесла я для Луны подарок, потому что не замечаю, где она точит когти. Барсик ей уж и так и эдак показывает, как надо быть хорошим котом. А тут у меня выпал пакетик с кошачьим коньяком, еле отобрала. Это Луне подарок, дай ей хоть покажу. А эта тетенька мой полезный презент не оценила. Один Барсик парень свой, и выпить и закусить всегда согласен. Невозможно оторваться от наблюдений, как кайфует мой котик. А эта женщина, походу, не танцует.